В рамках цього проєкту, по засумню, головне завдання тих, хто працював над реалізацією цього проєкту, було завдання спроектувати розвиток систем протиракетної оборони в Європі на період до Чекаського саміту, а також надати перспективу того, як буде розвиватись проєкт після того, як рішення Чекаського саміту почнуть імплементуватись в реальну площину. По засумню, ми можемо констатувати, що в принципі, світ зараз увійшов в стадію свого розвитку, який я ще восени минулого року назвав як стадія пост-постхолодної війни. Тобто зруйновані всі координати, які були притаманні стадії, яка придавала після розпаду Радянського Союзу. Абсолютно домінування Сполучених Штатів на міжнародній безпековій і оборонній сфері і фактично єдиного домінування Організації Північно-Афтичного договору в, в першу чергу в координатах Європейської безпеки. Чи очікуваний був стан, коли загальновідомі інституції Підійдуть до такого стану, коли вони або будуть неспроможні, або виявитись неспроможні виконувати свої головні місії, в першу чергу маючи на увазі те, яким чином зараз розвивається ситуація в Європейському Союзі. По суті, так, чи існують на нинішньому етапі, в першу чергу, політична воля? а також здатність інституцій, які повинні в першу чергу турбуватись про безпеку і оборону європейського континенту, на те, щоб яким, хоч мінімально, бути спроможніми надати виклики, надати адекватні відповіді тим викликам, які зараз найбільш не є небезпечними для стабільності, в тому числі і демократії на європейському континенті. главы государств и представитель членов стран НАТО также заявили о временном, а здесь хочу как бы дополнить Алексея, что они заявили о временном достижении способности противоракетной обороны НАТО. Значит, считается этот первый этап, не знаю, как более правильно выразить на русском, но это как бы первая фаза начинает работать в временном режиме, или как сказать, да. И они утвердили доклад об оценке сдерживания и обороны, который был разработан в предыдущем периоде. Главы государств стран-членов НАТО во время заседания саммита встретились с представителями из 13 выбранных стран-партнеров, которые в прошлом периоде имели особенный, имели особенный хороший вклад в сотрудничество в политическом, военном и финансовом направлении, в операциях и миссиях под руководством НАТО. И, в принципе, с Альянсом эти страны имеют общие ценности и цели. Украина еще не в НАТО. А, или почему она не стремится в НАТО? Это, об этом могли бы иметь. час, два и три говорить здесь. У каждого есть другое мнение. А, но для меня самое важное, а, основные документы, которые были полтора месяца назад приняты, Здесь, в Украине. Это стратегия национальной безопасности и военная доктрина. О чем они говорят? О неблоковом статусе Украины. И там не назначен путь в НАТО. Да. С точки зрения, эти документы должны быть на какое время? На минимум сред... Это не как короткосрочные, это среднесрочные документы, да? Значит, я на основе этих документов не ожидаю, что Украина меняется, будет менять свою политику в ближайшие в ближайших 10 лет да, в этом направлении. Здесь вопрос, можно потом сотрудничать? Конечно, можно, потому что если, если, идет, если идут сегодня какие-то еще переговоры НАТО Россия по ПРО, так можно поставить и как бы следующее сотрудничество. НАТО Украина в этом вопросе. Есть другие возможности Украины, не только эти станции. Есть там качественная система или заводы, которые космическую технику развивают. Значит, технологии, которые для кого-то могут быть как бы, в пользу этого целого дела, этого, этой целой программы. zero.